Мы взяли белую бумагу и обклеили коробки. Теперь будем по отдельности склеивать коробки, чтобы получился вид камина. Такой камин у нас получился. И теперь из ненужной нам потолочки мы вырезали вот такие вот кирпичики. Переворачиваем их в эту сторону и клеим на клей ПВА. Самое главное, чтобы вырезать вам помогали ваши родители. Получилось как будто настоящий камин. Еще мы, как вы заметили, наверху мы наклеили гантелью. Галтелю, да? Да. И еще мы снизу наклеим галтелю. Вот нам опять коты пришли помогать, да? Да. Бонечка наш. И потом мы все покрасим в белый цвет. Еще мы купим молдинги и узорчики наклеим. Вот сюда, Да. получается, узорчики мы наклеим еще. Да. Смотрите, уже какой у нас красивый получился камин. Мы его покрасили белым цветом. Мне кажется, что он получился еще красивее, как настоящий камин. Потолочку мы окрашиваем черной гуашью. Это у нас будет задний вид камина. Какая красота у нас получилась! Разве он не похож на настоящий? И мы сделали вот такой вот черный фон, приклеили его. Теперь нам нужно, чтобы эта красочка высохла, и мы будем декорировать его внутри. Мы будем декорировать его гирляндой и шариками. Мы показываем, как нужно делать эти шарики. Мы надули шарик, и его нужно немножечко сдуть, чтобы он был круглым. Теперь мы берем ниточки и макаем их в клей. Но чтобы наши ниточки стали еще красивее, мы добавили сюда золотые блестки и серебряные. Получилось очень красиво. А теперь макаем и кидаем их в клей. Если ниточки не хватит, то это ничего, отрежьте еще. Мы кончик ниточки завязали на кончик шарика. И у нас получилось. И теперь обматываем шарик. Шарик нужно подвешать, чтобы он высох. И также мы проделаем со всеми остальными шариками. В камине мы сделали дырочки. У нас получился такой огонь. Теперь мы будем украшать шариками. Шарики мы будем вставлять в гирлянду. Наша красота получилась на славу, со всеми декорами и иллюминациями. Вот так наш камин выглядит в вечернее время.